Это телеканал «Питание, здоровье, домашнее похудение». С вами, как всегда, Юнова Натали. Сегодня у меня на обед макароны с подливой из индейки. Как приготовить подливку, смотрите подсказку. А я вам хочу рассказать, как приготовить быстро и очень-очень вкусно макароны. Итак, приступим к приготовлению. Энергетическая ценность уже готовых отварных макарон составляет всего-навсего 158 килокалорий и отлично подходит для питания диабетикам. Как всегда, вы можете поставить ролик на паузу для того, чтобы записать себе ингредиенты. Итак, для приготовления этого простого диетического блюда нам понадобится 2 литра воды и 400 грамм макарон из твердых сортов пшеницы. Соль вы будете добавлять, как обычно, по своему вкусу, но у меня получилось половина чайной ложки. Изюминкой для приготовления вкусных макарон является куриный бульон Галина Бланка. Мне понадобилась 1 чайная ложка. Последний ингредиент – это рафинированное растительное масло. Его нам понадобится 50 мл. Итак, приступаем к приготовлению. Для этого наливаем 2 литра воды в кастрюлю, ставим на огонь, накрываем крышкой и ждем, пока вода закипит. Сегодня я буду варить перья. Как вы видите на упаковке, эти макароны из твердых сортов пшеницы. Вода у нас закипела, и пора забрасывать макароны. Аккуратно засыпаем их в кипящую воду, воду не подсаливаем. Перемешиваем наши макарошки, чтобы они не слиплись. Накрываем кастрюлю крышкой и ждем, пока наши макарошки снова закипят. Примерно так. Прошло примерно 3-5 минут, и наши макароны уже вовсю кипят. Макароны снова тщательно перемешиваем и не забываем про дно кастрюли. Убавляем огонь на минимальный. Снова накрываем кастрюлю крышкой и даем макаронам покипеть где-то минут 5-8. Как вы видите, наши макароны очень хорошо разварились. Пора приступить к приготовлению. Для этого мы их еще раз перемешиваем. Высыпаем готовые макароны в дуршлаг. Теперь тщательно промываем макароны под проточной холодной водой и даем воде стечь. С дуршлака пересыпаем макароны в кастрюлю и поливаем их слегка растительным маслом. Добавляем в наши макароны половинку чайной ложки соли. И вместо приправы 1 чайную ложку куриного бульона. Тщательно перемешиваем макароны, и наша заготовка на все случаи жизни готова. Теперь макароны осталось переложить в контейнер и убрать в холодильник до тех пор, пока они не понадобятся. В таком виде макароны хранятся очень долго, порядка 10 дней. Как я вам показывала в начале передачи, это составляющие моего обеда. Отварные макароны с подливкой из индейки. Вкусно, сытно и полезно. И самое главное, что это диетическое блюдо. Это был телеканал «Питание, здоровье, домашнее похудение». А с вами, как всегда, была Юнова Натали. Если понравился рецепт, оцените работу и поставьте лайки. А также, если не понравился рецепт, ставьте дизлайки и объясните, почему он вам не понравился. Не забудьте подписаться на мой канал для того, чтобы не пропускать новые рецепты и свежие новости как про здоровье, так и про похудение. А я с вами прощаюсь и до новых встреч на моем канале. Всем пока-пока!